Так а в чем слава России, если все эти богатства народу не достаются? В чем слава России? Понятия не имею. Наш человек сразу. Здравствуйте. Здравствуйте. у вас, вижу, сососола есть какая-то интересная. Ну, это кул-кола, -кул да. Кул-кола, прикол, кул-кола. кола Слушайте, а вот у вас вы... написано на футболке "Слава России". А в чем слава ее? Вот там есть нефть, золото, газ, алмазы, а люди живут бедно. В чем слава? Я хорошо живу. В я чем живу. слава России? Ну, почему вот вы говорите, что плохо люди живут? Я считаю, что сказал, я живу В чем хорошо. слава России? Вот в чем? Там нефть, золото, алмазы, чего вы говорили? Вот в этом то и слава России. Ну да. Так, э, смотри, зарплаты. Вот есть золото, газ, алмазы, а зарплаты нищенские. Да, нормально. Вот я, я за себя говорю, у меня хорошая зарплата. Нет, так смотри, может, у тебя хороший бы ты вкалываешь, а так типа нищенские зарплаты. Сколько у тебя зарплат? Ну, 150 тысяч рублей. Полтора тысячи долларов? Ну, в России можно хорошо. Да. Да. У меня в Калифорнии так... получают 1800 пособий. Так ты сравнил Калифорнию и сколько Еще... в Калифорнии жилье стоит? Сколько, сколько в Калифорнии стоит жилье и сколько в Москве? В Москве все равно дешевле. А телефон сколько стоит? А машина? В Калифорнии на iPhone айфо... за месячную зарплату ты купишь девять Ну Так и в Калифорнии а... ты за жилье вот а и ты хорошо, шо, ты шо за... человек. Что за жилье? А ну расскажи, что за жилье тут в Калифорнии? Расскажи. мне. Сколько ну, тут платят дорог... за жилье? За жилье, ну я думаю в среднем за нормальную квартиру ты будешь давать по две 3 тысячи долларов в месяц сразу нет? И что? Это если аренда? Ну, естественно. Нет, покупка жилья то есть может стоить? Примерно равносильно, равноценно. Я же говорю про другое. Какие зарплаты в Калифорнии, ты знаешь? Ну, Минимальная примерно, потому что в среднем у начинающего работяги будет наверное, 18 долларов в час. Сколько? 18 долларов в час будет примерно у какого-нибудь обычного разнорабочего. 18 долларов в час? Да. И сколько это в месяц? По 40 часов, наверное, около 3000 долларов вы будете не помню, я смотрел, я интересовался, у меня друг просто переехал, я у него очень много задавал вопросов, он сразу что-то Извиняюсь помнил. Извини, Смотри, 18 долларов Давай, давай, давайте без оскорблений. Возьми, 18 долларов в час умножить на 40. Можно момент, можно момент, пожалуйста. Давайте без оскорблений, мне действительно очень хочется пообщаться. Интересно, вот смотри, 18 долларов в час умножить на 40 на неделю. Это 180 умножить на 4. Это 400 плюс 32, 720 долларов. Ты еще на калькуляторе считаешь? Ну да, что не ошибиться. 720 долларов в неделю, по-твоему. Ну, 2 880 в месяц. Ну, около долларов я говорю. Где ты такие смешные зарплаты в Калифорнии нашел? Мне друг приехал, он работал грузчиком длительное время, с 18 долларов в час. Это он где-то нелегально работал, без документов, да? Ну, скорее всего, да, потому что у него виза там не, не работает. Не-не-не, ну. безусловно, у него даже грин-карты нет, нет, он через Мексику... Что-то не рассказывает, там какие-то нелегально работают, где-то твой друг. Ну. Понятно, ну хорошо, допустим, даже если легальный человек работает, допустим, ему будет тысяч долларов зарплата. Ну, я говорю, это разный уровень жизни. Я думаю, вы со мной в этом спорить не будете, потому что ну, в Украине в люди не получают в столько... Выше уровень жизни, выше уровень медицины, зарплаты. Я, все я, я, не спорю абсолютно. Ну, давай так, поводу. смотри. Но... У нас в Калифорнии на свою зарплату можно купить больше материальных благ, чем у вас в России. Наверное, вполне. То кто лучше живет? Ну, американцы, я не не вижу, что Что ты там начинаешь, а что там то, а что там то? Ну хорошо, естественно, всегда есть страна, в которой я живу, ну вот, в Швейцарии, я больше я, наверное, еще хуже, Возьми, например, Литва, вот рядом с вами, с Россией Литва. Так, вот вы понимаете? такую страну выбрали прекрасную, Это страна не настолько близка, вы даже не представляете. Вот, вот, то смотри, в Литве зарплаты выше, чем в России. Вот, тут не спрашиваюсь, да, далеко, далеко не везде. Посмотри, давай, посмотри медианную зарплату в Литве. Я, я жил в Литве, я жил в Литве. Супер, вот на Гугле сейчас медианная зарплата в Литве, медианная в России. Ну хорошо, я не буду я к чему Скорее всего, в Литве будет больше, правильно? Больше, да. И если сравнивать, э, потому что россияне с на ну, если сравнивать, что может на свою зарплату Литовец купить, он больше купит, больше хлеба, больше бензина, больше всего. Возможно, я этого не отрицаю, хотя вот кстати, бензин это, наверное, поспорим. Бензин, я по знаю. бензину читал, я уже общался с людьми, я поэтому Литву и взял, потому что мы уже на примере Литвы считали. Вот. Вопрос. Хорошо. Как получается, что Литва, небольшое государство, без золота, нефти, газового, алмазов, а люди живут лучше, чем в России с нефтью, золотом, газовым, алмазом. Удивительно. Ну, скорее всего, потому что народу денег не достаются. Я говорю касаемо я вот, ну, лично за себя. Вот я, мне мои зарплаты... Так, стоп, стоп, стоп. Я, народу я... деньги не застаются. Так а в чем слава России, если все эти богатства народу не достаются? В чем слава России? Понятия не имею. Ну вот ты же делал футболку «Слава России». Я же не У -у -у. Вот Я спрашиваю, да, а в чем так слава? Так а если я одел футболку, не, не означает, почему я должен оправдываться свою футболку. Не, ну мы одеваем футболки, там, например, э, те, которые нам импонируют, и мы согласны с тем, что там написано. Ну, я одеваю футболку, которая у меня куплена. Да, но по ты какой... купил именно эту, а не, например, там, типа, там, я я там, типа, да, ты ну, Вы же не знаете, я... Вы же не знаете, по какой причине я ее купил. По какой? С друзьями собирались на концерт, и там было очень много, ну, там жанр западный был. Есть группа Haunted Mount. И ребята перенесли на свой лад. И там было очень много вот как раз-таки американской там атрибутики, флаги и прочее, прочее, прочее. А мы решили выделиться купили четыре одинаковых «Слава России». Ну, то есть вы, да, конца... это ваш политический жест был там «Слава России», да? Так вот, ну нет, вы... это, там не политический жест. Просто, просто ради прикола, ради угара. Правильно, ради прикола. Вы именно «Слава России», да? То есть, значит, в чем-то для вас эта слава должна была быть? Нет, просто ради прикола, Ой, ради угарания. Ты согласен, что у России никакой славы нет, так? Частично да. В чем-то, чем наверное, есть. В истории в какой-нибудь. Так в чем-то есть или нет? В чем слава нет, России? Безусловно, мне кажется, нет ни одной бесславной страны. В чем-то какая-нибудь страна Так в чем? Нравится. Вот мне интересно, в чем? Конкретно я не знаю. Вот, например, если меня спрашивают, я не кричу «слава США», но если меня спрашивают, в чем слава, я скажу, это достояние ее граждан. Ну, это же очень размытый ответ, разве нет? Нет. Очень четкий. Честно говоря, я бы сразу сижил бы где-нибудь в США. А почему не переедете? Невозможно. Я, я изучал этот вопрос, это надо через cbp One ехать в Мексику. Еще не факт, что в Мексике я очень много случаев знаю, когда люди приезжают в Мексику, их разворачивают, потому что там у них внутренние договоренности, чтобы типа людей, которые будут в дальнейшем играть в Ряд США, чтобы, ну да, вот, чтобы типа короче их не пропускали, очень скрупулезно сотрудники, офицеры, которые работают в аэропортах и в прочих местах стараются этих людей отправить обратно. А и не вот, пробовал там грин карту выиграть? Лично, а, вы, что выиграть? Это? Но я на самом деле из всех стран я же смотрел там и, э, очень, ну ограниченное количество мест, ограниченное количество людей, которые могут выиграть грин карту и э, на каждую страну свое количество. Я смотрел то, что в России самые минимальные. Хотя. А ты кем работаешь? Я работаю машинистом катка. Рунтом. Ну да, с, таким, с такой профессией не сильно, если ты был каким-то там ученым, айтишником, чем можем. Да, и я знаю, что могут выдать визу, типа, как рабочему. А слушай, а вот и... я правильно понимаю, что ты вышел сюда в четвертую летку и выбрал Украину специально, да? Нет, у меня стоит регион Россия, страна и российский mm -hmm. флаг. Да, но футболку ты специально делал для чатурлепки, да? Футболку, честно говоря, я изначально случайно, потом заметил ее реакцию, но ну, реакцию людей на эту футболку. Меня это в моментах забавило. Какая реакция бурная... россиян на эту футболку была? Реакция россиян? Нет, реакция россиян никакой не было. Существуют и украинцы, которые мне попадались периодически. То есть ты все-таки, было... да, то есть ты сидишь и троллишь украинцев в этой футболке? Нет, нет, я меня, когда попадались украинцы, у них была бурная реакция на футболку. Может не верить, я... эта реакция, да? Не безусловно, если адекватные люди, как вы, мне абсолютно без разницы, что то не Ну, я вот, правильно, есть тебе неадекват... забавляет реакция людей, которые реагируют на эту футболку, да? Которые, которые негативно реагируют, да. да. это забавляет. Пытаются, то есть тебе на... нравится, например, твоя страна обстреливает людей в Украине, и тебе нравится, когда эти украинцы после российских бомб негативно на твою футболку, да, реагируют? Ну, здесь же надо не мою футболку, а меня в первую очередь. Ну, я могу то, жить здесь за что делал. это же не, не футболка случайно наделась тебя а ты надел футболку. То есть это твой жест. Безусловно, хорошо. Если я, если я буду украинцем, который полностью поддерживает Украину, вместе с футболкой в России, в первую очередь, на что человек должен обратить внимание? На мои какие-то... Получишь за, да, за такую футболку. Вот. Ну, мне кажется, все равно это неправильно. В первую очередь, обращу на футболку. Даже не знаю, в какой я человек, что меня интересует. Может, я поддерживаю, может, я не так поддерживаю. Видно, Сын. что, если ты одел эту футболку, уже видно, что ты за человек. Ну, вот, исходя из нашего диалога, эта футболка что-то меняет или нет? Меняет. Что меняет? Ну, вы, да, вы специально, скажем, понимая, что э, идет война между Россией и Украиной, что Россия напала на Украину, Россия убивает людей в Украине, бомбит города и так дальше, да, вы одеваете славу России, да, футболку и забавляетесь, как реагируют люди из Украины, да. Mm -hmm. Я же не целенаправленно это делаю. Человек сам на тренинг, бывали и, люди, смотрите, которые... Я не знаю, я же не говорю, что целенаправленно. Да? Например, вот есть там маньяк, мог изна... я же не знаю, что у него было в голове. Целенаправленно, я смотрю его действия. Так вот, это уже, это, как минимум, вы судите действия какие-то, что человек целенаправленно фактически. Да, вы одели, смотри, вы одели это действие подсознательно или сознательно, меня это уже не волнует. Вы хорошо, его одели, смотри. ваш мозг. Соглашусь, соглашусь с вами. Это же не мама подошла и там сыночек одень вот футболку Слава России и одели пошли. Ну, а за да. Крым? Крым фактически в данный момент в России, юридически Украина. А вы как считаете, чье? Непростой вопрос. Мне, мне, мне у меня есть возможность на него отвечать? Нету. Я думаю, своим вопросом я, за... я и ответил. Нет? Вот, то вы, и смел... нужен... вы, вы, вы смелый человек. Вы одеваетесь в футболку "Слава России" и смотрите на реакцию украинцев, да? Mm. Так, а почему вот когда эти украинцы говорят вам типа, «А чей Крым?", вы боитесь ответить? Вы же прекрасно понимаете, почему? Потому что вы... Ну, скорее всего не поэтому. Хотя, возможно и поэтому тоже. То есть. Ответить, что Крым вы боитесь, а одеть слава России и троллить украинцев не боитесь, да? Ну, по крайней мере, за это мне в России ничего не будет. А вот за высказанных к Крым у вас будет... Вот мало, именно, просто... да, то есть ты не... Вот именно, я же про это и говорю, что троллить украинцев ты можешь выйти и троллить, и издеваться, потому что тебе ничего не будет. Я хотят, не издеваюсь, я... Хотят... Ну, это, это... Из... Это, это издевательство, это издевательство. Ну, это, я смотрите, не как... Представь, да, Вторая мировая война, концлагерь. С евреями заходит парниша со свастикой, да, и там ходит со свастикой и тыкает, короче, там, а, просто футболка со свастикой и написано, там, «Слава Рейху». Безусловно, это забавно, но мы же не в концлагере. Забавно, правда? Забавно. Нет, но ну, только как вы рассказываете, это забавно. Ну так вы что же самое делаете. Вы сейчас выходите в чат-рулетку и украинцам светите «Слава России», когда ваша страна их... У вас нет смелости что-то изменить в своей стране, у вас нет смелости даже ответить, чей Крым, да. но вы находите в себе э, подлость, да, выходить чатулетку и украинцам вот светить там славу России и смотреть, как они там нервничают, обзывают вас, да это я, и смотрю, я, я, это, я объясняю, я захожу, и очень много людей, я вижу, что они с Украины, и которые не обращают внимания на футбол, У нас выстраивается абсолютно какой-то хороший нормальный диалог. Если человек ну, на это это не если, если, если я вижу, человек сразу, ну, то есть я как бы особо даже диалогов не веду. Я вижу, что человек как-то среагировал на него, просто оскорбляет меня, ну, пытается меня как-то оскорбить, задеть. Я на это никак не реагирую, посмеялся, и все. Меня скипнули, я пошел дальше. То есть я целенаправленно не сижу, там не начинаю говорить, как у нас в России. Ну, видите, есть, да, тут люди разные. Есть люди, которые агрессивны, есть люди, как я, которые нормально, может, конструктивно вам объяснить, что вы кончили без агрессии. Ну, мне кажется, это было грубо. Да, это очень грубо. Я справедливый. Я не считаю, что справедливый. Это ваши проблемы. Ну, так же самое, как и написано на моей футболке, проблема моей футболки, а не моя. Нет, это проблема ваша, потому что вы, вы же ее одели. Не ну, согласен. Это не проблема футболки. Футболка это вещь. И что? Если бы, а бы если бы она была просто белой, если бы она была просто белой, если бы она была просто белая, она была бы белой. Вы может не были, а так вы. А тут футболка, которая четко написана просто. Ну, четко написано, да, вы. Не. Читайте Знаете, я, не... я как адекватный человек из Америки, я не заангажирован. <свист> да я вижу, вы... что вы с Украины. <свист> я смотрю, что люди из Украины, да, я понимаю их. Ну, так я вижу, вы... что вы с Украины. Я же вижу, что вы с Украины. Заплачу. Заплачу. Из-за из чего мне платят? Из-за того, что вы с Украины? <свист> <Это> <свист> вам платят? Заплачу. Так я не... Заплачь. Ну, ну маленький. Я, я тебя называю седьмой раз. Да, да. Я не терплю, а как я вас Человек. Так, ты нет, что? Так, Интерпиент ты человек из интернета. Терпил. Давай. Нет, ты человек из интернета. За. Тебя... взаимно. Идешь, давай. взаимно. Давай. Давай. То есть, вот это... самый, который Которые, они что-то здесь... Вот у меня нет претензий к тебе, ну вот есть человек, который боится, да, выступать против, все. Но, блин, вот он, с одной стороны, боится, да, что-то сказать против власти, но, с другой стороны, он одевается, он же специально одел футболку «Слава России» и выбирает Украину. Не я ему первый попался, ему вон с куча попадают украинцы и его забавляет, как они реагируют, как они реагируют. Подпишись на ми телеграм, прям зараз, осень, а попык. Це дуже і дуже важливо. Ютуб заганяє нас через в тіньовий бан, і дуже багато відео не показується людям вчасно. Не показується інформація про стріми. Тому для того, щоб ми мали оперативний зв'язок, підпишіться прямо зараз. А попик там в телеграмі, окрім відео, ще теж є цікава і корисна інформація. І ми повинні з вами тримати постійний. оперативний зв'язок. Незалежно від того, чи покаже вам про це YouTube. Слава Украине! Підпишись!